Николаевич! А, Николаевич! Приятного аппетита! Следят, там снимают нас. Где же еще ухи ты покушаешь, а, Николаевич? Лодки возле реки посидели. Маленькая деревенька за горой, мы туда с тобой поедем, милый мой, никогда не будем ссориться с тобой, потому что все печали за горой. Эх, в золоченой церкви нас с тобой венчали перед Богом и перед людьми, пополам обиды, пополам печали, век сублась едам любви. Я перины до подушки распушу, я с тобой рядом и тихо посижу, никого к тебе я близко не пушу. Ты меня за все прости, и я прошу. Эх, в золоченой церкви нас с тобой венчали перед Богом и перед людьми, пополам обиды, пополам печали, и век соглас едам любви. Растают наши годики года, только это все не горе, не беда. Будем мы с тобою рядышком вдвоем, и на этом белом свете, и на том. Эх, в золоченой церкви нас с тобой венчали перед Богом и перед людьми, пополам обиды, пополам печали, и век согласия дам любви. Эх, в золоченой церкви нас с тобой венчали перед Богом и перед людьми, пополам обиды, пополам печали, и век согласия дам любви. Эх, пополам обиды, пополам печали, и век согласия дам любви. Burum dona kokça voiter. Видя олени дона гостяс. Tavun mian pokça şiktin празднуйте Прокопеун. Pokça şiktin tavun zev hıcet gaj. А таво тая миян кык пывса гаш. Ми пасям ыджит пас. Куем шово тыры таво миян муса да дона покча шиктлы. Юбилеен pokça şikt.
город Ёль. Центр сельского поселения. Возникло после 1707 года. Упомянуто в ревизских сказках в переписи населения 1719 года. Деревня Пичдинская, 1 двор, 5 мужчин. А женщин почему-то данных нет. И основал селение крестьянин Трофим Григорьевич Логинов. Старожилы утверждали, что Трофим около устья рыбной реки Пич и глубокой Печорской курьи построил свою избушку, а потом и дом, куда перевез свою семью из Мылдина. Весной Печора заливала трофимовское жилье. Семья решила переселиться на левый высокий берег, где были хорошие земли для земледелия. Так, согласно разных источников, и появилась Покча. Хочется поздравить вас, дорогие односельчане. И сейчас мы нашим коллективом славим ваше милое село. Поздравляем с юбилеем. Процветает пусть оно. Над рекою стелется туман, ветер заблудился в тишине, и носит мой старый друг баян на заплечном кожаном ремне. Вот уже остались за спиной наши совхозные поля. И церковно-приходской школой, где в основном учились мальчики. Плодородные земли давали отличные урожаи зерновых культур. Рыбные тони давали не только для собственного потребления, но и на продажу ценную рыбу – сём, гуннель, мусига. Охотничьи угодья растянулись не только до Уральских гор, но и доходили до реки Обь в Сибири. На сцене ансамбль танца «Сударушка». Встречайте! Что она делает? Сени мои, сени, сени, новые мои, сени, новые.
Жизни села сегодня обязательно нужно вспомнить. 25 июня 1918 года на общем собрании жителей села Покча, деревни Скаляп и Кодач были избраны 25 депутатов волостного совета крестьянских депутатов. Из их числа был избран исполнительный комитет. Но все 5 членов исполкома, к великому сожалению, были расстреляны белогвардейцами в феврале 19 года. 24 июня 1925 года в селе Покча был образован Покчинский сельский совет рабочих крестьянских депутатов. В разные годы председателями и главами сельских советов работали Логинов Александр Амосеевич, Логинов Алексей Васильевич, Логинов Николай Иванович, Ладыгин Александр Егорович, Мезенцев Василий Семенович, Мезенцева Тамара Серафимовна, Растворова Ирина Анатольевна. А слово мы предоставляем главе администрации сельского поселения Покча Пивченко Анатолию Егоровичу. Видеоланы Дона Юрдес. Здравствуйте, дорогие товарищи. Здравствуйте, односельчане. Здравствуйте, гости нашего славного села. Сегодня я хочу поздравить всех с юбилеем, с 300-летием. Очень много у нас было рабочих, которые восстанавливали послевоенные годы Покчу. Очень много рабочих совхозов, которые трудились до 97 года. Всех я хочу поздравить еще раз с праздником и вручить благодарственные письма. Спасибо Анатолию Егоровичу. А на сцене наши гости из Устилыча. Вокальная группа «Ловя-Ва».
Отечественная война не прошла мимо нашего села. Из маленького коми села Покча на фронт ушло 71 человек. Не вернулось 32. На сегодняшний день в городе Сосногорск живет ветеран войны Мезенцев Василий Семенович. Мы желаем ему крепкого здоровья, мирного неба и бодрости. Слово предоставляем депутату Государственного совета Республики Коми Бажуковой Надежде Васильевне. Месяц ставнит, код я слухтисный талон праздник выле. Покче 300 лет. Куем що во джужит берег вилин, Покча берег вилин, шильквиче Покча шикт. Уна вакылалис, уна йыз. Войшво совмадисни, тая мича шиктсе. Но и ачи шиктис, тоже совмадис, дайон мадис йызсе. Свежий ванас, ческит нык нас, да Покчаса йыл нас. Яй нас, Покчаса картопель нас, да вырса быдмык нас. Сиени йон йыз быдмани Покчаин. Мне хочется сказать сегодня, на сегодняшнем празднике, о самых старших жителях села Покча. А Покча саясменим отца лыштей. Покчаин. Коды? Правильно. Кая Садафей Степанович. Логинов Садафей Степанович. Да. Цыливали даскуем арес, корзаодичи свойнаис. А вали дасчижим арес, корсья. Он со всеми радовался победе, когда ему было 17 лет. Но, несмотря на трудности военных лет, он строил свое село. Он строил школу в селе Покча, строил магазин, строил школу в деревне Скаляв и вырастил 11 своих детей. Вера Александровна будет отмечать 89 лет, труженица тыла. В далеком 1951 году 20-летней девушке из Удары было решено, жизнью было сказано, что она должна ехать сюда, в Былдин, в село Покча. И вот с 1951 года она здесь, в Покче, первая учительница многих поколений жителей Покчи. Вы знаете, кому сейчас 75 лет, их в 1951 году Вера Александровна принимала в 1 класс, представляете? И она вот стоит, она по-прежнему активна, она участвует во всех встречах, мероприятиях. Она умеет критиковать, умеет предлагать. Она у нас молодец. Вера Александровна, постой со мной вместе. За всех придется отдуваться. Спасибо большое вам. А про этого долгожителя, труженика тыла, зять, очень коротко сказал. Вы знаете, он сказал, а вы ты умный, очень эрудированный. Коднатая? Модест Егорович Чудов. Да, да, Модест Егорович Чудов. Он тоже шагает к 90-летию, но он дойдет до 90-летия и будет жить дальше, потому что у него такой девиз – жить здоровой жизнью, здоровый образ жизни. Ай, выпечка, пожалуйста, попробуйте, угощайтесь. Есть мастер-классы, примите участие, потому что у кого получится самый красивый веник, самое красивое украшение, к концу праздника мы обязательно вам дадим приз. И, конечно же, убедительная просьба, проголосуйте за понравившийся пенек, потому что победитель
уже победителя ждет приз. Пожалуйста, проголосуйте, и мы тоже подведем итоги. А на сцену я приглашаю вокальную группу «Калинушка» из поселка Нижняя Омра. Встречаем! Дорогие покчицы и гости, поздравляем вас с этим прекрасным праздником и дарим песню нашу первую «Покче», селу Покче. От станции нашей дорога знакома, и сложены здесь тропинки пути.
рассказать свою историю. В 1929 году в селе Покча образовался колхоз «Вылёвыч». Через 10 лет, в 1939 году на всесоюзной выставке в Москве колхоз из нашего села назван в числе передовых. В 1967 году было образовано 5-е отделение совхоза «Приуральский». За годы существования Покчинское отделение совхоза добивалось лучших по совхозу результатов по надою молока, производства мяса и картофеля. Мы гордимся нашими тружениками-животноводами. Так, от Кирилла я привет уже передавал, теперь привет передаст сам Кирилл. Скажи что-нибудь. Привет! Один из первых подписчиков канала моего. Всегда следится на вас. Ярый поклонник рыбалки. Скоро мы с ним тоже пойдем на рыбалку. Дорогое наше село, милое сердцу Покча, богата ты своей историей. Сколько событий прошло с поры твоего рождения. И хочется верить, что Покча родилась под счастливым созвездием. И каждая звезда в этом созвездии – это мы с вами, жители села. Именно для вас всех звучит музыкальный подарок в исполнении нашего гостя из Троицко-Печорска Иксар Иванов. Встречаем! С праздником, уважаемые жильцы и гости села Покча. Счастья, здоровья желаю. Извиняюсь, что без музыки. Слова всю ночь писал. День рождения Покчи на Печоре празднуют все жители села. Приутекли трактора и косилки, и погода нас не подвела. Все жильцы друг другу улыбаются, шумиком стоит вокруг дворца, и с лихвой бокалы наливаются, а это значит праздник удался. День села и на душе забвение, день села гуляет весь народ. День села, ведь это день рождения, день села почти как праздник Новый год. В этот день народного гуляния все жители и гости хороши. Под звуки оркестрового звучания поднимем тост за Покчу на Печоре, за милое родимое село, и пожелаем, чтобы на своем веку оно преображалось и цвело. День села и на душе забвение, день села гуляет весь народ. День села, ведь это день рождения, день села почти как праздник Новый год. Будьте здоровы! Села хатина, заглядав вікно смерека, а в хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко? Чарівна моя смереко, ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко? Чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко? Чарівна моя смереко, розкажи
большое. Нам очень приятно, что сегодня на нашем празднике присутствует первый заместитель руководителя администрации муниципальный район Троицко-Печорский Целищев Алексей Николаевич. И мы ему даем слово. Ну, не жалейте аплодисментов, покченцы, а? Добрый день, уважаемые жители славного села Покча, гости праздника. Для тех, кто родился здесь, и для тех, кто неразрывно связал свою судьбу с селом Покча, она единственная и неповторимая. Сегодняшний праздник объединяет людей разных поколений. Во все времена главным вашим богатством и достоинством были и остаются люди. Трудолюбивые, доброжелательные, гостеприимные, истинные патриоты своей малой родины. Все, чем знаменито село, заслуга его замечательных жителей. Село Покча живет непростой жизнью, но она полна смысла. Вы стараетесь вписаться в современность, не потеряв при этом свое лицо, многовековую культуру, стремясь сохранить язык, традиции и обычаи коми народа. От души желаем всем жителям и впредь оставаться настоящими хозяевами, рачительными, заботливыми и любящими. Пусть еще долго живет и здравствует ваше старинное село. Пусть счастье и благополучие поселятся в каждом доме. И в этот праздник хочется подарить главе сельского поселения Покча денежный сертификат на приобретение необходимого для благоустройства села инвентаря. И, конечно же, еще раз, главное в селе – это его люди. И хочется наградить благодарственным письмом администрации муниципального района Троицко-Печорский за активное участие в общественной жизни поселения и в связи с 300-летием села Покча Бажикову Галину Юрьевну. Веры в завтрашний день. Вам почет, уважение от жителей и слова благодарности за несомнимый вклад в развитие и процветание родного края. Бажикову Евгению Александровну. Евгения Александровна. Логинову Елену Григорьевну. Мамонтову Галину Александровну. Мамонтову Веру Ивановну. Мамонтову Клару Афанасьевну. И Растворову Евразию Васильевну.
самого утра пустить, чтобы народ собирался, торговался, ждали какого-то момента. Люди будут видеть, да? Хороший рыбак. Передай привет и поздравь с праздниками всех. С праздником, уважаемые жильцы и гости Покчи, и вас, товарищ Геннадий. Спасибо за вашу компанию в рыбалке. Очень нравятся ваши передачи. Встречаемся на рыбалке. Встречаемся на рыбалке. В 1941 году она была призвана на фронт. А
А как сегодня не вспомнить Растворову Лину Архиповну? 33 года она отдала лечению односельчан. А после выхода на пенсию фельдшером стала работать Логинова Елена Григорьевна. И она уже 31 год на защите здоровья жителей Покчи. Елена Григорьевна, большое спасибо от всех нас, покчинцев. Дай Бог вам здоровья и вашим детям. Ну а в подарок вокальный ансамбль «Райда». Встречаем! Озвенели ночи песни соловьиной, отгремели грозы, слезы высохли мои. Где же та калина, где же та рябина, где же та девчонка, что мечтала о любви? Где же та калина, где же та рябина, где же та девчонка, что мечтала о любви? Пробежали весны, пролетели зимы, был же свиданий, разлук, холодный лед. Только вновь калина, только вновь рябина, на ветру качается и наши встречи ждет. Только вновь калина, только вновь рябина, на ветру качается и наши встречи ждет. Сердце было бы рядом, милый друг, расцветет калина, расцветет рябина, расцветет и сердце было бы рядом, милый друг, расцветет и сердце было бы рядом, милый друг. Сказочный сон, позабыт он тобой или нет. Был над полем малиновый звон, занимался малиновый свет. Ягода малина, ах, тебе малина, ягода малина, летом гости звала, как светлоети, искры на рассвете. Ах, какой сладкой малина была! Тихо лес шелестел колдовской, лишь для нас пели в нем соловьи. И малиною спелой такой пахли теплые губы твои. Ягода малина, помню отчий дом в деревне, где качала мать меня. От родимого крылечка убежала в город я. Все я грезила, мечтала посмотреть на белый свет, но вернулась вновь в деревню, мне милее места нет. А вот она деревня, семечки до лавочки, да гармошка русская,
1930 году. И на сегодняшнем празднике хочется отметить Мезенцева Василия Семеновича, Чудова Модеста Егоровича, Мезенцеву Раису Николаевну, Шахторову Дину Архиповну, Чудову Клавдию Григорьевну, Растворову Евразию Васильевну, Мезенцеву Марию Юрьевну, Шахторова Алексея Васильевича. А какой замечательный вкусный хлеб! Более 32 лет пекли сестры Галина Петровна и Тамара Петровна Батура. Большое спасибо вам за ваш труд. Уже 31 год работает в нашем клубе Растворов Виталий Геннадьевич. И хоть сегодня у нас на нашем празднике нам не удалось приготовить сено, чтобы провести конкурс сенокосчиков, но для вас, уважаемые покченцы, Виталий Растворов сочинил слова и музыку новой песни. Она так и называется «Сенокос». Встречайте, сегодня премьера песни. Миллионы, Дона Покча саяжда гостя, Бурлун. Я думаю, что после сегодняшнего праздника все, как говорится, устаканится, и погода будет хорошая, и сенокос все завершат нормально. Премьера песни «Сенокос». Нисколько не жалею, что я селом болею и в сельскую житуху. Я корнями врос, здесь круглый год заботы, хватает всем работы, а летом всех важней, конечно, сенокос. Пока блестит роса, пускай поет коса, и пусть работа будет наслаждение. Не унывай ты, важнее нет страды, пусть сенокос поднимет настроение. Не унывай ты, важнее нет страды, пусть сенокос поднимет настроение. Да, держит кто скотину, не разгибают спину, и помогает очень косилка мотовло. Вот с техникой мы ловки, но без косы и туфли не обойтись и не закончить все это в срок. Пока блестит роса, пускай поет коса, и пусть работа будет наслаждение. Не унывай ты, важнее нет страды, пусть сенокос поднимет настроение. Не унывай ты, важнее нет страды, пусть сенокос поднимет настроение. Конечно, если Бог бы с погодою помог бы, и чомор будет ближе, значит не тужи, нам росы по колено, когда готово сено, тогда гуляем, отдыхаем от души. Пока блестит роса, пускай поет коса, пусть праздник сенокоса продолжается. Пока душа поет, гуляй, честной народ, и пусть веселье наше не кончается. Пока душа поет, гуляй, честной народ, и пусть веселье наше не кончается. Все! Спасибо большое Виталию Геннадьевичу. Бушуют юги, от печки теплится огонь. Живет село родное, поет, поет селе.
цветущее село имеет удивительное название – Покча. Но все же настоящим его украшением являются люди. Мы видим их каждый день. Они живут рядом, они трудолюбивые и скромные. Они не привыкли к славе, но их жизнь, их ежедневный труд – это источник человеческой мудрости и самоотверженности. Немало добрых слов может сказать о наших земляках начальник районного ЗАГСа Морозова Людмила Леонидовна. Виджа Оланы Дона Йортьес. Здравствуйте! Сегодня такой добрый праздник, который посвящен юбилею села Покча. Сегодня здесь много гостей, но самые главные, мне кажется, именно жители, которые после этого праздника останутся здесь, в волшебной тишине со своей размеренной сельской жизнью. Поистине уважаемые семьи, которые своим примером показывают, насколько крепкими могут быть брачные узы. Давайте с ними познакомимся поближе. Семья Логиновых, Николай Юрьевич и Елена Григорьевна. Есть такие на празднике? Вы были? Выходите. Выходите сюда, пожалуйста. 15 июля 2019 года эти молодые супруги отметили жемчужную свадьбу. 30 лет пролетело как один миг. Семья Логиновых трудолюбивая, гостеприимная, вырастившая двух достойных детей. Семья, где царит любовь, согласие и взаимопонимание на протяжении многих лет. А сегодня они по-прежнему жизнелюбивы. Пусть ваши чувства, светлые и глубокие, будут и дальше для вас источником силы, оптимизма и счастья. Бабушка с дедушкой души не чают в своих внуках. Оставайтесь, пожалуйста, здесь. А сейчас я хочу пригласить на эту сцену семью Растворовых, Василия Петровича и Татьяну Николаевну. Выходим. Где они идут? 10 октября они будут отмечать янтарную свадьбу. 34 года назад они стали мужем и женой. Для Василия Петровича и Татьяны Николаевны село Покча – это по-настоящему малая родина. Здесь они родились и здесь живут уже много-много лет. Про них с уверенностью можно сказать – старожилы. 33 года идут они по жизни рука об руку. Свою семью они построили как дом и продолжают заботиться о том, чтобы он был светлым и уютным, чтобы в нем жилось легко и радостно их внукам и правнукам, которые каждое лето собираются в этом родном гостеприимном доме. Их семейный стаж 38 лет. 13 сентября они отметят креповую свадьбу. Креп – это ткань, которая является очень крепкой. Нитки этой ткани прочно переплетены, и их очень сложно разделить. Инна Николаевна и Вячеслав Константинович. Есть они? Посмотрите. 5 августа отметят железную свадьбу. 41 год вместе. Семья Растворовых стала единым целым, сумев сохранить прочные отношения. Для них семья – главное богатство жизни, где вместе надо жить, вместе трудиться, вместе делить радости и трудности. Еще ради 5. Мне кажется, дорогие гости праздника, этот день вам запомнится надолго. Мы сегодня познакомились с такими замечательными людьми, семейными парами, жителями села Покча. У вас много общего, родное село. Это ваша родина, к которому вы относитесь с любовью и очень трепетно. У каждой семьи есть свой дом, свой двор, свой уклад жизни. Вся жизнь ваша в трудах. Без этого на селе никак нельзя. И вы здесь счастливы. И самое главное, у вас есть семья. В их семьях царит любовь, доверие, тепло и уют, без которых немыслимо счастье. Не только у Чехова есть произведение «Три сестры», но и в нашей Покче есть такая семья. 3 сестры Петровны. Валентина Петровна, привстаньте, пожалуйста. Галина Петровна и Тамара Петровна Батуров. Встаньте,
пожалуйста, 3 сестры, спасибо, что вы пришли. Дружные, трудолюбивые. Можете сюда подняться, а можете ко мне кто-нибудь один. Поднимайтесь. Они такие дружные, они такие трудолюбивые, они такие приветливые. А самое главное, я хочу сказать для гостей. Я хочу сказать для гостей нашего праздника. Вот эти 3 труженицы, 3 сестры, которые живут здесь с малого возраста, никуда не уезжают, не покидают, любят свое село. Они у нас такие молодцы. Они помнят у каждого покченца день рождения. Либо звонят, либо пишут открытки, поздравляют, дарят подарки. С юбилеем это точно. А сейчас они еще такие у нас крутые. Они умеют писать поздравления в газету «Заря» и на радио «Коми-Гор». Поэтому, дорогие Петровны, здоровья, счастья вам и от нас вам подарок. Большое-большое спасибо. Похлопаем сестрам. Встречайте, вокальный ансамбль «Райда». Ехал ясь на коні, Кася воду брала. Ехал ясь на коні, Кася воду брала. Загляделась на яся, я очаровала. Загляделась на яся, я очаровала. Касенька ты моя, напои коня. Касенька ты моя, напои коня. А я коня поить не буду, боя жонка не твоя. Я коня поить не буду, боя жонка не твоя. Хоть ты жонка не моя, лишь ты коханка. Хоть ты жонка не моя, лишь ты коханка. Напои ты коника, бо ему так жарко. Напои ты коника, бо ему так жарко. Воду пье, ножкою бье-бье. Кони воду пье, ножкою бье-бье. Утекай же, Касенька, он тебе забьет. Утекай же, Касенька, он тебе забьет. А нехай забиває, нехай закусає. Нехай забиває, нехай закусає. А я не буду утекать, буду я тебе кохать. Я не буду утекать, буду я тебе кохать. Ехал ясь на коні, Кася воду брала. Ехал ясь на коні, Кася воду брала. Загляделась на яся, я очаровала. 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 Поутру под снежными стиль отгуляли злые холода. Только на душе моей не весело, по тебе соскучилась она. А над речкой туман белый-белый, и на небе не найти. Помню весенний дурман белой-белой, помню пели для нас соловьи. А над речкой туман белый-белый, только нет больше нас улети. Где же вишни туман белой-белой, и кому те поют соловьи. Разгулялось солнце золотистое, засверкала серебром река. Отцвели подснежники душистые, где ж твоя влюбленная душа? А над речкой туман белый-белый, и тропинки к тебе не найти. Помню вишни дурман белой-белой, помню пели для нас соловьи. А над речкой
И тропинки теперь не найти. Помню вишни, дурман, спелой, спелой. Помню, пели для нас соловьи. А над речкой туман белый, белый. Только нет больше нас у реки. Где же вишни, дурман, спелой, спелой. И кому все поют соловьи. А над речкой туман белый, белый. Той тропинки к тебе не найти. Где же вишни, дурман, спелой, спелой. И кому все поют соловьи. А над речкой туман белый, белый. Только нет больше нас у реки. Где же вишни, дурман, спелой, спелой. И кому все поют соловьи. Живешь на белом свете, радуйся, а если очень горько, то поплачь. Никто не застрахован в жизни, кажется, от неприятностей и неудач. Пока на небе ясно всходит солнышко, пока в ручьях поет, звенит вода. Ты эту радость жизни пей на донышко, а выпил все. И горе не беда, и горе не беда, и горе, горе, горе не беда. Пока душа до Божьей молода, пока живешь на белом свете, радуйся и не считай войну свои года. И горе, горе, горе не беда, пока душа до Божьей молода. Пока живешь на белом свете, радуйся и не считай вокруг свои года. Пока спешишь куда-то и торопится, впереди тебя бежит молва. Пока душа твоя как печка топится, ты не зевай, подкладывай дрова. Пока играет кровь на плечко вечная, пока трепещет сердце от любви. Ты не держи коней, мчатся вечно, загадывай у краешка земли, у краешка земли. И горе, горе, горе не беда, пока душа до Божьей молода. Пока живешь на белом свете, радуйся и не считай вокруг свои года. Горе, горе, горе не беда, пока душа до Божьей молода. Пока живешь на белом свете, радуйся и не считай вокруг свои года. И горе, горе, горе не беда, пока душа до Божьей молода. Пока живешь на белом свете, радуйся и не считай вокруг свои года. И горе, горе, горе не беда, пока душа до Божьей молода. Пока живешь на белом свете, радуйся и не считай вокруг свои года. И не считай вокруг свои года. И не считай вокруг свои года. Посажу картошку и овощей немножко, баньку утром выставлю, с веничком попарюсь. Чего я в этом городе один? А я куплю в деревне дом, а потом посажу картошку и овощей немножко, баньку утром выставлю, с веничком попарюсь.
Я овощей немножко утром выступлю, с веничком попарюсь. Чего я в этом городе один? Сколько лет болтаюсь. Спасибо. И на сцену я приглашаю Гладкову Людмилу. Парня я девчонка упрямая. Заглянул он мне в глазоньки, все рассказывал сказоньки. Я ему не поверила, но однажды вновь встретила. Посмотрел он в глаза мои, ой, пропала я с девоньки. Из вины виновата я, полюбила женатого, а любовь она сладкая, без вины виноватая. Мне б тогда знать, что он не мой, что давно он уже с другой. Не смотрела в глаза ему, но вернуть все уже нельзя. Я не знаю, как дальше быть, без него как мне дальше жить. Из вины виноватая, полюбила женатого. Без вины виноватая, полюбила женатого, а любовь она сладкая, без вины виноватая. Ой, девчонки, девчоночки, вы цветите, как розочки. Не влюбляйтесь, женатеньких, милых, ласковых, сладеньких. Не твое, не бери, не трожь, даже если по телу дрожь. Без вины виноватая, полюбила женатого. Без вины виноватая, полюбила женатого, а любовь она сладкая, без вины виноватая. Все вместе! Без вины виноватая, полюбила женатого, а любовь она сладкая, без вины виноватая. Без вины виноватая, полюбила женатого, а любовь она сладкая, без любви виноватая. Молодец, Людмила, большое-большое спасибо. Сегодня юбилей нашего красивого, любимого, родного села. А сегодня ведь еще Прокопей, мы об этом тоже помним. И мы должны знать, как много-много лет тому назад Покча в этот праздник приезжали из всех соседних и ближних и дальних деревень. И это был настоящий праздник. Поэтому сейчас все встаем в два круга и танцуем в нашем районе самый любимый танец – Еремеевский марш. Встаем, пожалуйста, в два больших круга.
Уважаемые танцующие, руки не разъединяйте. В каждом круге у вас есть ведущие двое. Вот танцоры, сударушка, в этом кругу, и вот танцоры в этом кругу. Так что, пожалуйста, танцующие, подчиняемся хороводницам. Пожалуйста, музыку. Первая фигура. Круг направо. Заведующий!
гори сколечони дешкіно. Таке борще чечетом марчелами вужу першман, дейко маснищений йону. Молодцы, всем спасибо! Огромное, молодцы!